Всем доброй ночи. Вы знаете, дорогие друзья, испокон веков женщины, которые следили за собой, за своей красотой, которые вызывали страсть у мужчин, знали особые секреты. Они знали особые ритуалы, они знали особые травы, особые запахи, духи, которые привлекали мужчин. Есть определенные запахи, которые напоминают женские гормоны, запах женского тела. Их называют афродизиаки. И издревле, испокон веков, многим аристократичным дамам это было известно, ведомо. Именно поэтому женщины, любовницы императоров, королей, скажем, царей, да, и прочих высокопоставленных людей и сильных мира сего не всегда отличались красотой, но почему-то в них безумно влюблялись, тянулись к ним. И если основное количество любовниц, царей, императоров так посмотреть на их, скажем, изображения, фотографии уже когда появились, не такие уж они раскрасавицы. Некоторые из них даже страшные. Та же самая известная великая Клеопатра, которая во многих фильмах показывается как самая красивая женщина, да, на самом деле не просто не была красивой, она была даже страшной лицом. У нее был огромный нос, мужской такой волевой подбородок, там красотой и не пахло. Но почему-то в нее влюблялись, сходили с ума и были готовы бросить к ее ногам весь мир. Потому что эта женщина, во-первых, была очень начитана, очень умна, знала 33 языка, прочитала все книги Александрийской библиотеки, практически, да, основное количество книг, судя по рассказам современников. Была очень мудра, интересна в беседах, то есть интересный собеседник. И в то же самое время владела определенными элементами магии. И у нее были жрицы, которые ее учили этому. Были особые масла, особые какие-то запахи, специальные ванны, прочее, прочее. Впрочем, этим всем пользовались и другие дамы, например, римские матроны, у которых были такие знаменитые любовники. Известна также и Таисия Афинская своими своим необычным магнетизмом, который притягивал мужчин и прочее. Итак, вот испокон веков существовали ритуалы для притяжения мужчин, для того, чтобы стать желанной, интересной. Вот после такого ритуала, который вы проведете, вы будете замечать часто, очень часто внимание мужчин в вашу сторону, даже если вы, скажем, не являетесь безупречной красавицей, в любом случае вы будете замечать эти взгляды, эти влекущие, знаете, такие тоскующие взгляды и прочее, прочее. Это проверено не раз. Попробуйте это провести. Перед вами Афродита, богиня любви. Ну, вам не обязательно статуя. В воде, значит, масло розы. Можно сандал, можно жасмин. Это уже по вкусу и по желанию. Обязательно нужно кофе, молотый кофе. Постарайтесь хороший кофе взять, дорогой. Коньяк. И здесь армянский коньяк, вы можете, какой вам удобно, какой вы любите. Значит, порошок сандал. Если для вас это, не очень приятно, да, есть люди, у которых не очень нравится определенный запах, и некоторые наоборот нравятся. Это по вкусу, по желанию. Можете добавить любой другой запах. У меня порошок сандал, кофе, благовоние, нужна красная свеча, коньяк и в воде определенные масла. Жасмин, роза. Зажигайте свечи, читайте сверху
7 раз и принимайте ванную. Но для начала нужно вам сюда кинуть, посыпать, добавить кофе. Вы не моетесь после ни шампунем, ни гелью, ничем. Просто заходите, вот это все, как бы, ну, насколько возможно растворить, растворяйте, перемешивайте, принимайте ванную и выходите. Итак. Добавляем коньяк. Сейчас я прочитаю заговор заклинания, призыв любовной силы и силы страсти. Невероятный запах. Ай, приятный. Поднялся. Очень приятный. И тело потом пахнет очень приятно. Кофе. Если добавить кофе, то любой запах пота и прочее исчезает напрочь. Надолго кожа впитывает вот этот запах кофе и остается. Итак, сейчас прочитаю. Я прочитаю 1 раз, вам нужно будет прочитать 7 раз. Если у вас с мужем как-то немножко, знаете, так, потерялся интерес, страсть, да, любовная, постель и прочее. Если вы хотите привлечь внимание мужской половины человечества, например, на работе, чтобы вам уступали, чтобы к вам относились трепетно, как к женщине, да, на вас смотрели, как на женщину, чтобы ваше тело начало обретать упругость, она действительно молодеет, вы начинаете выглядеть намного моложе, вам становится легче, и вот эти все, скажем, вот эти прелести женские, да, вот приятный, вот источающий какой-то аромат, который вы не чувствуете, женщина не чувствует свой запах, вообще никто не чувствует свой запах. Со стороны это чувствуется, мы не чувствуем. Лучезарность, там, блеск в глазах и прочее, прочее. Появляются все прелести для того, чтобы ваш вот этот заговор получился, и чтобы вы действительно привлекли в вашу жизнь мужчину, либо в вашей семье стали более желанны для своего супруга. У вас тоже просыпается эта страсть. На самом деле этот ритуал не только для того, чтобы кто-то извне вас пожелал, вас желал. Вы сами внутри себя раскрываете некую страсть спящую. Потому что если мы излучаем эту страсть мы получаем. Если мы в себе это закрываем, притупляем, то со стороны это тоже закрывается и притупляется. Итак, теперь прочитаем заклинание. Кстати, когда вы ляжете потом в ванную минут на 5-10, вы можете в это время включить какую-нибудь мантру. В любом случае. Вода как бы заряжена той энергией, которая будет призвана. Вот в чем смысл ритуала. Оно заряжено этой энергией, как бы вы вселяете в воду ту силу, которую призываете, а потом эта сила переходит в вас, в ваше тело, вашу суть, ваше сознание. Лучше такие ванны принимать раз в неделю. Чем чаще вы будете это делать, тем моложе вы начнете выглядеть на самом деле. Тем больше внутри вас будет появляться вот это избыток страсти, знаете, энергии, и это будет привлекать со стороны внимания, вашего супруга в том числе. Итак. О духе страсти и желаний, я вызываю вас сюда своим призывом и мольбой. Слетайтесь на крыльях ночных сил, вселяйтесь в воду для омовения. Я призываю духов страсти и жгучего желания. Шамс, Симх, Кабрин, Фатаха. Я вселяю их в воду. Окутай, вода, мое тело, обними и сливайся воедино со мною. Передай мне страсть и очарование. У каждого ко мне да проснется желание. Проснись же во мне женская суть. Излучай же страстный призыв и желание
Быть женщиной есть мое высшее призвание. О богине любви и страсти земной, дайте мне страсть, дайте быть мне собой. В этой ванной я воду сию освещаю, страстную силу в воду вселяю, призываю я страстные духи сюда. Шамс, Симх, Габрин, Фатаха. Придите, придите, придите сюда, освещайте воду, через воду страсть мне передайте. Я желанна мужчинам, каждый меня желает, каждый сходит с ума по моему телу. Я говорю, а духи исполнят. И далее, вторая часть. 1001 ночь страсти и счастья. Призвание мое быть женщиной земною призывает мое тело и душа, вселяется в суть мою очарование, женщиной быть мое призвание. 1001 ночь бурной страсти, отныне любовное ложе мое, все силы богинь, что страстью известны, вселятся в женское тело мое, и 1001 ночью страстей меня наградит. Богиня любви и страсть подарила мне навеки, да будет так. Итак, можете включить мантру, можете включить мелодию, которая вам нравится. Можете просто лечь в ванную, принять ванную 5-10 минут, выйти обновленной. Если вы будете повторять этот ритуал в течение нескольких месяцев, каждую неделю, в течение времени вы заметите, насколько вы изменитесь. Потому что этот ритуал и те духи, которые призываются сюда и усиливают, заряжают воду, они как раз призваны для того, чтобы преображать женское тело, ее подсознание и, знаете, создать некую такую атмосферу и силу притягательности в женщине, что со временем она начнет себя чувствовать молодой, желанной. И действительно были случаи, когда мне писали, вообще-то фотографию отправляли, как худели и как лицо становилось другим. Вроде бы то же самое лицо, но здесь нечто такое живое, глаза сверкают и прочее, прочее. Я постепенно дарю вам свои секреты. Ну вот, примите еще один секрет. Я надеюсь, что он вам пригодится. Всем удачи и женщинам в том числе.